Как можно мыслить, рассуждать, когда не видно смысла, когда на деле ты овца, стоявшая без шерсти, а тара лысых и худых на бойню тихо отгружают, умельцы тихо, шерсть тары собирают, по мешки плывут, а моль съедают. А про своих не забывают, вновь шерсти добавляют, свои стригут, берут, в товары превращают, и вновь быкам, баранам, овцам за бумажки загоняют. Вот так разводится в кругу. Неважно, будет ли сын, на всех стоит один удел – кормиться за счет и шить пусть на портфеле.